Привет из Таиланда! Я приехала на остров Самуи. В этом видео я покажу вам два пляжа и одноименных района – Чивенг и Кристал Бэй. Они считаются самыми популярными и самыми красивыми на острове Самуи. Я покажу вам сами пляжи и то, что есть рядом. Давайте сравним их и посмотрим, на каком лучше отдыхать и зимовать. Остров Самуи в Таиланде славится красивыми пляжами. Самые популярные из них находятся на восточной части побережья. Начнем с Чивенга. Я приехала на Самуи во время высокого туристического сезона, поэтому снять апартаменты на долгий срок в этом районе мне не удалось. Уж слишком он популярный. Я остановилась в отеле. Он называется Плайен и находится неподалеку от пляжа и главной дороги с ресторанами и магазинами. Отель оказался современным и совсем небольшим. Здесь чисто, а персонал приятный. Номер на двоих с завтраком в отеле Плайен Чивенг обошелся в $55 за ночь. Давайте его посмотрим. Это номер категории Deluxe. Он не слишком большой и, на мой взгляд, немного темноват. С другой стороны, есть и плюс. Если здесь нет солнца, значит в номере не будет жарко в любое время дня. Хотя, если будет жарко, вас всегда спасет кондиционер. Но надо же найти какой-то плюс в темном номере. В номере большая двуспальная кровать. Здесь очень белое постельное белье, полотенца тоже белоснежные. Это здорово. И вот тут такая небольшая зона отдыха, столик и стулья. Места для хранения вещей тут не слишком много, всего одна полка, но есть вот такая вот штанга с плечиками. Также в шкафу есть халаты, чего не ожидаешь увидеть в бюджетном отеле. Это приятно. Еще тут зонтики, фонарик и тапочки для бассейна, а также бесплатный сейф. В номере много зеркал, вот тут такое зеркало и еще шкаф, это тоже одно сплошное зеркало. Телевизор тут небольшой, интернет в номере и во всем отеле есть, не очень быстрый. Здесь вот такой холодильничек, он пустой и есть чайник, воду, чай и кофе пополняют ежедневно. Приятный бонус – наличие кухонного уголка. Тут есть раковина, сушилка для посуды, микроволновка и хороший набор тарелок. В ванной комнате, как и во всем номере, очень чисто, нет никаких насекомых и очень приятно пахнет чем-то освежающим. Мне это понравилось. Здесь хорошая сантехника из косметических принадлежностей. Есть мыло, гель для душа и шампунь. Душевая кабина тут просторная, в ванной комнате есть фен. В номере есть небольшой балкон, вид у меня на горы частично, но вообще на парковку. Кстати, для постояльцев отеля она бесплатная. На первом этаже и на крыше отеля Плайен есть небольшие бассейны и зоны отдыха. Завтраки оказались скромными. Горячих блюд здесь совсем не готовят. Туристам предлагают только фрукты, тосты с джемом, йогурт и хлопья с молоком. Также есть кувшин сока, кофеварка и чай в ассортименте. Кстати, чай и растворимый кофе доступны без доплат в течение всего дня. В целом я довольна этим отелем, и в описании под видео оставлю ссылочку, по которой его бронировала. Каждую неделю на моем канале выходит новое видео. Я снимаю их для того, чтобы помочь вам спланировать идеальный отпуск. Если вы поддержите мой труд лайком, я буду вам очень благодарна. А если вы впервые на моем канале, то загляните в раздел видеозаписей. Там вы найдете множество полезных роликов об отдыхе в Таиланде, Эмиратах, Турции, Египте и других странах. Подписывайтесь, я уверена, что вы не пожалеете. В районе Чивенг расположен единственный торговый центр на острове – Централ Самуи. Интересно, что большая его часть находится на открытом воздухе. Прямо посреди торгового центра растут настоящие деревья.
Тут вы найдете несколько магазинов международных брендов и типичные тайские товары. В торговом центре есть детский клуб с развлечениями и внимательным персоналом. Здесь же можно перекусить или выпить кофе. Советую попробовать кокосовое мороженое. Самуи вообще славится вкусными кокосами. Тайский десерт точно скрасит ваш день и приятно дополнит шопинг. Район Чивенг – это самый популярный район на Самуи. Многие предпочитают ездить именно сюда, потому что он самый развитый. Здесь полно ресторанов на любой вкус, причем не только тайская кухня, но и европейская. Есть даже русская кухня. Все, что вы хотите, точно найдете. Здесь есть очень красивые пляжные клубы, где можно посидеть в современном местечке, поесть с видом на море, отдохнуть. А есть простые тайские кафешки, где можно пообедать очень дешево. Также тут есть ночной рынок, большой торговый центр. В общем, все здесь очень удобно для того, чтобы проводить время с комфортом. Также район Чивенг славится ночной жизнью. Это, пожалуй, самое развитое в этом плане место на Самуи. Тут полно баров, есть ночные клубы. В общем, тот, кто любит тусоваться, едет именно сюда. И, пожалуй, именно за это район Чивенг любит молодежь. Тот, кто едет отдыхать, едет за ночной жизнью на Самуи, он обязательно выбирает Чивенг. На мой взгляд, это место не очень подходит для отдыха с детьми. Пляж тут, конечно, красивый, хороший, но все-таки здесь почти всегда есть волны. То есть детям купаться, наверное, не очень хорошо. Ну и также здесь слишком шумно бывает, слишком как-то тусовочно, поэтому тот, кто едет с маленькими детьми, он обычно выбирает другие районы. А вот район Чивенг – это так, чтобы повеселиться и ездить, например, на экскурсии. Отсюда можно легко добраться до Большого Будды, которым знаменит Самуи, это одна из главных достопримечательностей. Также съездить на острова. В общем, здесь можно отдыхать очень активно. Если вас интересует такой отдых, то выбирайте Чивенг. Вдоль главной дороги Чивенга вы найдете десятки магазинов для туристов, а также множество ресторанов и баров. На Чивенге полно ресторанов тайской кухни. И сейчас я пришла в очень популярное местечко. Это семейный ресторан. Говорят, что здесь очень вкусно готовят. В этом ресторане оказались очень низкие цены и хороший выбор блюд. Кстати, добавлю, что даже в заведениях тайской кухни часто встречается европейская еда. Паста, крем-супы, пицца и так далее. В Таиланде заботятся о туристах. Я очень рада, что доверилась советам, потому что готовить здесь действительно очень вкусно. Я заказала рис в ананасе, и я от него в восторге. Наверное, это самый вкусный жареный рис в ананасе, который я ела на Самуи. Я знаю, что не всем нравится тайская кухня, кому-то она кажется острой или жирной. Так вот, если вы скучаете по русской еде на зимовке или просто приехали отдыхать и вам хочется чего-то родного, то я могу посоветовать вам кафе, которое называется «Самовар». Я только что вышла оттуда очень сытая и очень довольная. Этот ресторан оформлен с отсылками к русской культуре. Мне было приятно здесь побывать и заказать любимые блюда. Цены, на мой взгляд, хорошие. Не такие низкие, как в тайских кафешках, но и не завышенные. Меню разнообразное. Борщ, пельмени, селедка под шубой, блины. Выбор меня порадовал. Кстати, тайские блюда тут тоже готовят. Все, что я пробовала, было вкусным. Пляж Чивенг самый популярный на Самуи. И многие говорят, что он еще и самый красивый.
С этим трудно поспорить, потому что здесь такой белый, мягкий, красивый песочек, и море от этого кажется более голубым. Но у этого пляжа есть минус. Зимой здесь часто бывают волны, и купаться в это время небезопасно. Часто очень висит на берегу красный флаг, который говорит о том, что заходить в воду не стоит. Но люди все равно купаются, и порой кого-то даже уносит обратными течениями. Это очень опасно. Никогда не купайтесь, если видите красный флаг. Вообще заход в море здесь хороший, пологий, и чтобы искупаться, далеко идти не нужно. Очень быстро становится по пояс. Когда здесь нет волн, этот пляж просто прекрасный. Еще один плюс этого пляжа то, что он очень хорошо оборудован. Здесь полно пляжных клубов, в которых можно арендовать лежаки и зонтики и провести с комфортом целый день. Также здесь полно кафешек, ресторанов, массажниц. Есть вариант заняться пляжным спортом, арендовать скутер, например, покататься. Здесь все очень-очень развито. Если вы хотите с комфортом отдыхать, то вам на пляж Чивенг. Но будьте внимательны, здесь часто бывают волны. У пляжа Чивенг есть еще один минус. Дорогу к нему преграждают отели, расположенные прямо на берегу. Тут есть несколько обустроенных проходов на пляж, но все же хочется, чтобы их было больше. Например, из своего отеля я пробиралась на море через пляжные клубы других резортов и чувствовала себя не очень комфортно. И все-таки, на мой взгляд, у Чивенга гораздо больше плюсов, чем минусов. Пляж Кристал Бэй находится южнее Чивенга и заметно уступает ему по протяженности. Район Кристал Бэй не такой оживленный и развитый, как Чивенг. Я бы сказала, что тут вообще особо нет развлечений. Есть несколько супермаркетов, Tops, 7-Eleven и, наверное, штук 10 ресторанчиков. В основном это тайская кухня. И все они такие небольшие, семейные. Этот район, мне кажется, больше подходит для того, чтобы сюда просто приезжать, отдыхать. Но зимовать здесь может быть не очень комфортно. Хотя, если у вас есть транспорт, то, конечно, на байке вы доедете в любую часть острова. Еще на Кристал Бэй не такой уж и хороший выбор отелей. Я бы сказала, что его здесь вообще нет, потому что отели здесь не самые лучшие, поэтому я решила остановиться в апартаментах. Эти апартаменты мне понравились, тут несколько квартир и очень хорошая шумоизоляция, это мне тоже понравилось. Квартиры современные, хозяин очень приветливый и отзывчивый, так что в описании под видео я оставлю вам его контакты, вдруг понадобится. Здесь есть небольшой бассейн, зона отдыха, а так инфраструктуры этого жилого комплекса нет, зато недалеко до пляжа. Также отмечу, что в этом районе нет ночной жизни. По вечерам здесь все быстро затихает. Если вам нужны развлечения, придется куда-то ехать. В районе Кристал Бэй мне даже нечего вам показать, разве что ресторан, в котором я часто бываю. Меню тут не очень обширное, но место хорошее. Я пришла в ресторанчик неподалеку от пляжа, он называется Big Bear Steak. Название вам оставлю в описании под видео, чтобы вы его не потеряли, потому что, на мой взгляд, здесь очень вкусно готовят и здесь хорошие цены. Кстати, расскажу вам одну такую фишечку. Тайцы мне сказали, как проверить, хорошее ли кафе в Таиланде. Нужно просто заказать жареный рис, потому что это самое простое блюдо. И если жареный рис хороший, значит можно надеяться, что все остальные блюда будут хорошими. А если он невкусный, какой-нибудь жирный, пережаренный, значит готовить здесь совсем не умеют. Так вот, в этом кафе очень вкусный жареный рис. Это семейный ресторан, в котором держат низкие цены. Я не раз здесь бывала и всегда уходила довольной. Пляж. Вот ради чего нужно ехать в район Кристал Бэй.
Здесь он именно такой, какими вы представляете райские пляжи Таиланда. Я особенно люблю бывать тут по утрам, когда туристов на берегу почти нет. Сейчас я нахожусь на пляже Crystal Bay или Silver Beach. Оба названия правильные. Он получил свое имя в честь двух отелей, которые здесь же и расположены. Называйте как хотите, мне привычнее Crystal Bay. Этот пляж считается одним из самых красивых, даже самым красивым на Самуи. И все, кто так считает, я с ними согласна. Здесь действительно очень живописно. Он такой небольшой, очень уютный, со всех сторон окружен зеленью, с двух сторон горами. Здесь вода, особенно днем, кажется особенно голубой. Светлый песочек делает ее еще прозрачнее и чище. Это очень здорово, просматривается далеко-далеко. Но, конечно, этот пляж не идеальный. У него есть минусы, например, ярко выраженные отливы и приливы. Если вы отдыхаете здесь зимой и хотите сделать красивые фотографии, я советую вам приезжать сюда пораньше утром, потому что в это время прилив, и тогда становится красивый берег. А когда отлив, то обнажаются немножко кораллы и становится не слишком живописно. А еще иногда здесь выносят водоросли, а вот медуз я ни разу не видела. Заход в море здесь тоже не совсем идеальный, иногда встречаются кораллы, но есть участочки, например, возле той горы, где можно зайти спокойно. Но все равно, плавая, вы будете иногда видеть в воде огромные камни. Кстати, люди любят на них забираться и делать фотографии во время отливов. Мне здесь очень нравится песочек, он такой мелкий, приятный, по нему здорово гулять. Пляж неплохо оборудован, тут есть 2 пляжных клуба, в которых можно арендовать лежаки, зонтики, купить какие-то напитки, просто хорошо провести вечер. Еще по вечерам 2 раза в неделю здесь проходит фаер-шоу. Это место идеально для проведения фотосессий и спокойного отдыха. Несмотря на то, что пляж совсем маленький, тут не бывает тесно даже по вечерам. Большинство туристов отдыхает прямо на полотенцах или просто сидит в воде на отмели. Я показала вам 2 самых красивых и популярных пляжа на Самуи. Поделитесь в комментариях, какой из них вам понравился больше. А если вы на них уже отдыхали, то поделитесь своим опытом в комментариях. Я уверена, что это будет полезно другим туристам. На мой взгляд, район Чивенг больше подходит для зимовки. Он очень развитый, очень оживленный. Ну и, конечно, тем, кто приезжает в Таиланд тусоваться. А Crystal Bay – это такое место, куда нужно обязательно приехать, чтобы сделать красивые фотографии, насладиться атмосферой тропического Таиланда, просто отдохнуть. Но вот зимовать здесь, наверное, будет комфортно не всем. Также может быть не очень комфортно отдыхать в отеле, потому что, как я уже говорила, выбор здесь ограниченный. Чаще всего туристы выделяют на Самуи 2 пляжа. Это Чивенг и Crystal Bay. Но, на мой взгляд, на Самуи есть и другие хорошие пляжи. Например, Майнам, Ламай, Бапут. Среди них мой фаворит – это пляж Бапут. В описании под видео я оставлю для вас ссылочку на свой ролик с этого пляжа. Там я была в отеле, который мне тоже очень понравился. Посмотрите, я уверена, что он тоже вам понравится, и, может быть, вы захотите поехать именно туда. А если вы уже были на Самуи, то напишите в комментариях, какой любимый пляж ваш. Я думаю, что всем это будет полезно. Поддержите мой обзор лайком, мне будет очень приятно. Подписывайтесь на мой канал, впереди еще много интересных выпусков из Таиланда и не только.